Артем. Вообще никого нет, походу. Что, через вторую? Походу. Хотя бы один на первую. А, прикол, в чем? Нас мало здесь, а их тоже мало. Снапов нету, по длине можно. Че, бегать. входим? Ну да. Давай, на первый прокидывай. Прокидывай ее. Так, я снова Идем, здесь. идем. Там телефон. На первую сразу можешь, Артем, мчаться. Уже. Смотри, больше всех пришел, уже Блядь, кого-то моя рубанул. мина взорвала меня. Ха-ха. О, отлично, моментик, красава. Давай. О, моментик рулит. Боих сверху. Сверху слева. Ах, чёрт. Блин. Наверху Накрыл слева на нас. крыше. На крыше, Ксап. Да я понял. Констайпер. А снайпер Я может самого там. вольного оставь. Хе-хе. Ты поддоны валишь? Да, вольну Аккуратно. сейчас. Тут он все-таки. Ага. У него стоит этот антихед, ребятки. Антихед, а где он Да вот стоит. Я в пофиг. него обойму сандолил почти. Молодцы. Поставил гранату на Вы закуску. просто звера тащили. Я так же делаю. Я сейчас рынок посмотрю только сначала. И потом побегу, Ну, куда давай. вы бегите. Где бежите. По-другому здесь кого-нибудь нету. Так, а я тут одну вещь пока сделаю. Иду на рынке. Оп, минус один. Оп, минус два. Бомба у меня. А я ему это снес хп. Оп, минус три. Где остальные? Минус сколько было? А, не на подсадке или что? Опять снайпом, он там же Ага. наверху. Там же наверху лежит. Двое там. Это призрак Оба сюда, там же, сюда. где махали с ними. Сюда, призрак. Оба там были. Цель подсадить. Призрак. Вон они оба там. Давай с двух стволов его. Раз. И еще один там же. Да, блядь, куда ты Два. блядь? Я его подрал. Ну Так, как-то это. так. Блин, Я опять рынок посмотрю. Внимательно смотри. Постараюсь. А я. Двойки. Я. Дым Они кинули. будут Ага. Дым бросят. Идут на двойку сейчас, походу. Это отвлекалово. Или как это Да называется? дым. Я там кто-то видит, кто-то На двойку идем. Они сейчас сюда придут. Я же сказал, бля. Добей ее, Вова. Так, Сусусов хед. Можешь резнуть меня. Это Блядь, не еще один возбраняется. хедик. Наверху сидят, ребятки, трое. Андрей, не выходи, к тебе забегает. Грены, кинул грену. Они выхажники, походу. Да не, они просто видели, где Они убили. не должны. Забегает к вам, не выходи, Андрей. Красава. Ой, они слили сверху. Наверху, что ли, есть? Блядь, Наверху был, сука, да. в углу слева один. Да. О, молодец, в моменте. Не вижу нихуя. Ай, блин, не обезвредил. Бомба, один около здесь прям. Около бомбы. Баир, к тебе идет. Чуть-чуть. Ну, где вы там? Попробуй его. Давай. Момент, ты иди убивай, а ты обезвреживай. О. Андрюх, о, все, нормально. А, Это что, Ты чё, оргазм был? меня 0-2, что ли? Ой, один, ну блин. Че, где пойдут? Че, тишина вообще грубовая. Дым кинули в колодец. Тихо на двойке. Опять на двойку. Тихо на двойке. может, через зелень пошли толпой? Вот. Не считаете так? Я сейчас Ща я рынок посмотрю. не видно ни Дымка хрена. была. Наверняка поверху. Вон они идут на первую поверху. На первую поверху идут. Андрюх, не вылезай. Наверху троих видел.
Сука, я ее подранил Блин, сильно. Я Одну смотрел. убил на первом, вторая... Блядь, Она уже у бомбы. Двое Один уже у первый бомбы на стреляет. первом. ребят, вы. Момент возле тебя. Моментик там трактором проехал. Ой, два было. О, кто к ним зашел, смотрите. Скорпиончик. А их и было 5, походу, да? Кто кого-то кикнул. Погоди, или он был вообще? Двойка. Или однерка по верхам. Не, скорее всего, двойка. А первого никого, на мусорке никого нет. Ой, бля. Мина на этом стояла. Бля, меня убили на резке. Ай, блин, здесь есть все-таки один сволочь. В окне. Андрюх, на тебя идет. Да уже все, Отлично. блин. Вдвоем, блин. Я одного не могу убить, еще вдвоем. блин. Тем, хороший нарезку сделали, чтобы тебя. Иди играй. О, он побежал, моментик, побежал. О, да, кто да, меня, да, меня... аккуратно. Ты видел, что за звание играет с нами? Да видел, видел. Ну. Блин, втроем они ходят. Сзади момент. Поэтому Ага. посерьезнее, Убегай, убегай, посерьезнее. Один остался у них. Он, по-моему, на... Призрак. Где-то он рядом он стреляет. Вот он там. Вот он. Наверх, ты его передо нашел. мной, там момент, поди. Бомба, бомба, бомба. Да, А, бомба. нормально. А, убегай. Да ну ё-моё. Слили. Слили. Нормально. Давай на двойку идем. На двойку, да? Двойка. Да, все на двойку. Что, может, на балкон вниз ты, может, пойдешь? Ладно. Ого, мину сбил. Ух ты, бля, как Я ему пол хп вынес. Андрей, давай, Садись. на подсадочку садись. Давайте, вы идите. Ой, У ой, деревянных ворот есть. блин, снесли. Мы уже как всё, все Артём. убили. Как всегда, блин. Да. Ну, с тобой хоть Давайте, посижу. садись. Потом. Один остался. там? Да ё. Что там путает меня вообще? Так же делаем. Однерку. На какую? На двойку все, на двойку. Не нужна однерка. На двойку. Ладно, двойку. На однерке нас разлобахают на дальнике. Подсаживайтесь там что? Зелень. Ага. Нас там ждут. Иду. Аккуратно. Ой, Бля, бля. быстро. Блядь, мед здесь в углу. О, О, черт. Тут же снес одного. Один в деревянных. К вам идет мет один. Не идет. Резать будет. Около деревянных резает. Блядь, ну как Ты так, ё-моё. ну как? Ё. Давай однерку. на первом. Круто. Ну да, на первом. Только не будет от этого. Ну пойдем. Ты. Я тоже Ё-ё-ё. Нас встречают. Да блин. Они все на рынке. Да. Артем, еще одна. Один там же стоит, не убегай. В центре. За тобой идет, Артем. А, Да все, я молодец. убежал и мину поставил. Двоих осталось. О, Один на рынке бегает. Все, на рынке остался один. Добейте его. Да ну Блин, ё-моё. Ух ты, нифига. Давай, сел, Тёмыч. блин. О, все, нормально. Ништяк. Что-то с Кракпауном не помог Нормально. особо. Нормально сделали. Сойдет. Уйдет. 18. вот 12.